Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga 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 Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari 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 Bol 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 Nitai Gaur Brahmanande Om Jnanatim Viram Dasya Jnana Anjana Salakaya Chaksur Nilitam Jena Tasmai Sri Gurave Nama Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadalaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Bhaktaya Namunam Vanchakal Patarubhasa Kripa Sindhu Naivacha Patitananga Pavanipo Vaisnave Panamunam Brindai Tulasidepai Priyai Esavastata Krishna Bhakti Pradevi Satyavatai Namunam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Bhakti Bhakta Vrinda Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Okay. Pash, I am offering my unlimited obeisance to my spiritual master. Nitilla, Bravishnam, Vishnu, Father, Shodra, Sapati, Sri Sri Mad, Bhakti Sri, Siddhanti Goswami Maharaj. After same covenant, offering my Sikha Gurudev, Nitilla, Bravishnam, Vishnu, Father, Shodra, Sapati, Sri Sri Mad, Bhakti Vida, Srila, Narayan Goswami Maharaj, all Vaishnav and all Vaishnavis. Hare Krishna. Yesterday you heard about the pastime of Ram. Okay. Today you are also, you know, today also you are listening, you know, there are some pastime of Ram, you know, how Ram is so merciful and only by love and affection only you can to control to Lord Ram by love and affection, not any this material quality. Lord never is the control, only he control love and affection. So there one a pastime, one pastime today you are try learning this pastime. This pastime of Sabari. Sabari meaning one upper genic one lady, very lower caste lady, how Lord Ram he gave mercy to heal. Today you can listen to this pastime. Okay. Krishna.
Так, вчера мы слушали Рама Катху, Рама Лилу. И сегодня будем продолжать слушать о Господе Рамачандре, о том, как можно контролировать Господа только лишь с помощью любовь, что Господь Рамачандра, он подчиняется только лишь любви. Таким образом, мы не можем контролировать Господа при помощи какой-то политики, каких-то подковерных игр. Мы можем только лишь завладеть с помощью нашей любви. Сегодня мы разберем, послушаем одну лилу. Гуру Махарадж говорит, постарайтесь ее выучить и запомнить. Это лила о Шабари. Шабари — это девушка из очень низкой касты, так называется, по сути, это аборигены, которые живут, племена, которые живут в джунглях. Мы послушаем эту лилу. Okay. Yeah, this Shabari, you know, he before life he won a queen. Before life he won a queen. But even he the queen, but he have so much love affection to Lord. And he always try to listen to Harikatha, going to association where the sadhu sangha, association of sadhu. And he tried to serve some sadhu, doing kirtan, doing some bhajan. But she took birth one day, you know, this is the queen's family of the kings, she's the queen's. But he cannot, if he wants to go into sadhu sangha, Harikatha listening, but he cannot do. Why? He took birth with a very high class of family, the queen's. Yeah. And always king is the control, where you are going, why you are going. What happening going to listen to Harikatha? You are queen. So you not go to SSF Sadhu. Always king with the control to her, you know, control to her. Even she wants to go, but she cannot go. Why she the queen? So she prayed to Lord, oh Lord, next life he can give birth to me some lower caste. If I could but from lower caste, then easily I can go to Sadhu Sangha, listening Harikatha, doing bhajan, doing kirtan with sadhu. So I don't want this queen's life. No? She prayed to Lord, and he left this body. And when she left this body, then next life she became one age. She took birth with an upper genetic family, very lower family. Yeah? Lower family, but she have very good sanskar. She have good sanskar when childhood, where the sadhu sangha try go to listen Harikatha. If some sadhu, she doing some service to sadhu, and sadhu when give order, she can go pick up some flower, making some chandan, making some garland for deity, making some garland for sadhu. Now she doing service. Yeah? Now she doing to service, you know, she continued in service, yeah, now service. But when she have age of 18, now this father, now she want to give marriage to her, you know. She gave to marriage to her, yeah. Then arranging, then he saw, he brings some goats, you know. He brings some goats. Bring some goats. So when saw this some animal, then she asking, oh father, why you bring so many animal? You know what happening? Well, oh my daughter, no, now you are arranged to for your marriage. You know when to marriage, when this marriage party coming, then you give this feast, you kill this all animal, you gotta give the feast. But when she heard this thing, now she is so much upset. I am doing marriage. For me, you know, bring so much goats and animal that kill and make this meat and pay to this party. For me, so many animals become die. You know, the jeevahinsa, this is the big sinful activities.
then she thinking, oh, this kind of marriage, not good thing, you know. So then what happening? She is the left this house, and then she run away to forest. And he run away to forest. Then this all family searching where she went, where she went. But they cannot, you know, cannot find out her, where she went. Now she is the way to one, went to go to forest, then he saw that ashram of Matanga Rishi, you know, their nice ashram, their nice temple of this is the Matanga Rishi. And this is Matanga Rishi, the very great saints, you know. And when, where this is the bhajan, the power of this bhajan, you know, they are like this deer and a lion. The deer is the food of lion, but they are each other sleeping one place. And this mongoose and snake, you know, they are each other were enemy, but they are saw they are together sleeping, you know. They are saw, you know, there is no anything that vile, you know, Insta, what is Insta? They have no any, you know, they are forget to this, but Insta, what? Eating, but Insta, Byron. So they are forget Byron, you know, they are forget. So he's very great saints. Now she is the, you know, went there, then now, they are very good ashram, which ashram is staying very big. This is the Brahman. They are staying very high class of Brahman. They are listening Harikatha. They are doing service to Matanga Rishi. But now she is the thinking, you know, this Sabha Rishi is the thinking, oh, this person is the my Gurudev. This Matanga Rishi is the my Gurudev. But necessary, he can do the service to your Gurudev. Without the service of your Gurudev, he cannot attend this mercy. Now she is thinking, I can do service to my Gurudev, but I am the aboriginal lady, you know, I cannot enter this ashram. Why? This ashram, they are staying high class of Brahman, Brahmanas, they are staying this ashram. How can they enter this ashram, you know? How can they enter this ashram? Now she is thinking, she is done by Gurudev. So necessary doing some seva Gurudev. Why? When you did not do service of Gurudev, then you cannot get mercy, you know. You cannot get mercy. So now what can you do? Now she is thinking, now who is way I can be served? Now she is thinking when Gurudev sleeping and all Brahman they are sleeping, sadhus they are sleeping. Then night time, she take a broom, you know, she take a broom and the surrounding this ashram, she is the cleaning, you know, she is nicely cleaning. And there one a pond, this name is the Pampa Sarovar, you know, there are Pampa Sarovar, this lake, this lake name is the Pampa, you know, this pond name is the Pampa. Now every day this sadhu, they go to take shower, you know, take to bath this sarovar. Now this way, she cleaning this way, you know. If there are some throne, you know, put this feet. So she is cleaning nicely. And the whole day she go to forest and collected so many dry woods, you know. She the collect dry wood and she the hidden way bring this wood and keep the front of this. From this ashram, you know, when they are cooking, they can use this dry wood. Yeah, they can use this is the dry wood they can use for this cooking. You know, this way she is the every day now, she is doing service of this Buddha. Итак, послушаем историю о девушке Шабари. В прошлой жизни она была царицей из очень богатой царской семьи. И у нее был очень сильный вкус к харикатхе, к служению саду. Она всегда старалась
Ее сердце всегда жаждало слушать Харикатху, повествование о Господе. Но, к сожалению, так как она была из царской знатной семьи, ей было очень тяжело обрести садусангу, получить какое-то служение саду, потому что ее супруг, который был царем, он очень сильно ее ревновал, и он никуда ее не пускал. Потому что саду они обычно, они как бы... Ну, то есть цари, они не всегда охотно идут в общество саду. И поэтому он ее не пускал никуда. И тогда царица, она очень сильно переживала, потому что ее сердце, оно стремилось в садусангу, оно стремилось к служению вайшнавам. И тогда она взмолилась Господу, и она попросила Господа, что, пожалуйста, я не хочу этой царской жизни, мне ничего это не надо. Я хочу в следующей жизни родиться в какой-нибудь низшей касте, чтобы у меня была возможность служить саду, слушать харикатху, посещать собрания. И таким образом, со временем она оставила тело, и Господь исполнил ее желание, и она приняла рождение в очень низкой касте. По сути, это аборигены, лесные жители. И имея эти самскары с самого детства, эта девочка, она полностью себя заняла служением саду. Когда бы в их деревню не приходили саду, она всегда служила им. Она подметала, она готовила гирлянды, она готовила просад, она убирала. Она полностью была погружена в это служение отреченным вайшнавам, святым личностям. Но когда она подросла, когда ей исполнилось 18 лет, ее отец, он решил выдать ее замуж. И однажды она увидела, что в их дом привели очень много коз или козлов. И она очень удивилась, и она спросила своего отца: «Папа, а зачем в нашем доме столько животных? Зачем ты привел их?» И отец сказал: «Ну, дочка, я хочу тебя выдать замуж, сейчас будет свадьба. И для того, чтобы организовать пир, мы вот купили этих животных, и мы всех их зарежем и накормим всех гостей». И она от этого была просто в шоке. И она подумала, что это за жизнь такая, чтобы ради моей свадьбы убивать столько животных. И она приняла решение, она просто убежала из дома, убежала глубоко в джунгли, никто не смог ее найти. И придя в джунгли, она увидела где-то глубоко в джунглях, она увидела прекрасный ашрам. Этот ашрам принадлежал Матанга Риши. И Матанга Риши, он был настолько великим саду, настолько могущественным, что благодаря силе его баджана в этом месте, где был его ашрам, там полностью отсутствовало настроение, невежество, страсти даже в животных. То есть там рядом с его ашрамом лев спокойно спал вместе с оленем на траве. Мангуст спокойно там кулял, и рядом проползала какая-нибудь змея. То есть животные, они тоже были погружены в это благостное настроение благодаря силе баджана Матанга Риши. И в этом ашраме у Матанга Риши были ученики, возвышенные браманы из браманских семей, юноши, которые должным образом служили своему гуру. И издалека наблюдая за ашрамом, и за Матанга Риши, эта девушка Шабари, она в своем сердце решила, что вот эта личность — это мой гуру Дев. И она подумала, что для того, чтобы заслужить милость гуру, я должна ему служить. А как я могу ему служить, если я, во-первых, в женском теле, во-вторых, из очень низшей касты, а его ученики — это возвышенные браманы из высочайших каст браманических. Как я могу служить? Я не могу войти в ашрам, не могу оказывать непосредственно служение моему гурудеву. Но тогда она по ночам начала очищать территорию ашрама, пока все спали. И в особенности
тропинку, которая вела на озеро, которое называлось Пампа-Саровара. И на это озеро Матангариши вместе со своими учениками, они каждое утро ходили принимать омовение. И вот эту тропинку Шабари, она прекрасным образом подметала, чтобы там не было никаких камушков, никаких колючек. И также ночью она, вернее, в течение дня она собирала хворост в лесу и потом ночью складывала осторожно в такие кучки рядом с ашрамом, чтобы брамачари они спокойно могли пользоваться этим хворостом для приготовления пищи. Таким образом, она служила своему Гурудеву. Гуру Махарадж говорит, что почему это важно? Потому что без служения Гурудеву мы не сможем обрести милость. Поэтому в первую очередь мы должны задействовать себя в служении Шри Гуру. Yes, Гуру Махарадж. Finished. Парвати, ask about glories Харикатха. Слышно? Yes, отключила yes. Микрофон. Все. Окей, Харе Кришна. So now she doing the service. Sometime, sometime you are asking, oh Gurudev, what can I do service? What can I do service? But if you have some desire, I want service to Vaishnavas and Gurudev. So no need to ask him, They are himself searching this service, They are searching this service. Which kind of seva he can do to Gurudev, Vaishnavas? Yeah, no need. And what service he doing? See the brooming, See the brooming. And this brooming service is the, very, very important of the spiritual life, If you brooming the ashram, Gurudev temple, then what happens? You are brooming this temple, but your heart becomes clean. Cheta darpana marjanam. You are cleaning this temple, but your heart became clean. Your heart. So much glory of you are cleaning the Lord's temple like this. Shyamananda Prabhu, Shyamananda Prabhu house. He is the God mercy of Srimati Radharani. Every day he is brooming this Sevakunj and Nidhuvan. So he is brooming the Nidhuvan Sevakunj. So he attend the uncle bell of Srimati Radharani. He got uncle bell. And he is saying this Gurudev. But the Gurudev is the Jeeva Goswami. He is the, she is the Manjari. She is the Vilas Manjari. So Jeev Goswami, when he saw this uncle bell, this is the Radharani's uncle bell. Radharani, she becomes some excuse, becomes some what? Becomes some excuse. You can take darshan to Srimati Radharani. If somebody coming, want this uncle bell, you did not give. You tell him, who is uncle bell? He herself, she came. My own hand, I can put his lotus feet. Then what happening? Radharani herself come to there. Then he put this uncle bed of Srimati Radharani in lotus feet. How he got this mercy? Only the Brahmi. Only Brahmi this Nidhuvan. So this way he got like this. Bhaktivinoda Thakur, what he telling? Who am I? I am is the, I am the mad servant. I am is the jharudar of this is the Naam heart, I am the one a broomer, partly. I am a brooming person for this Naam heart. He gave this identification. I am Jharudar, I am brooming this, cleaning this Naam heart. So, this way our Jagannath Puri, this Pratap Rudra Maharaj. This is the Pratap Rudra Maharaj, how he got mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Then when Mahaprabhu came, Mahaprabhu before he told, I did not want to take darshan of some Visayi, with the complete observe this the material thing, this king, I don't want to take darshan. But how he became happy when he saw
he's brooming the Ratha-yatra. You know this Ratha-yatra festival. When he saw he brooming the front of the Jagannath temple, then all will, oh, you know, he's the king. But what he doing? He doing the cleaning of the front of Jagannath. You know, one is sweeper. He being working of sweeper. Uttama Hayyakara Adhama Sevan, great person. But we doing which type of work? One is the brooming, no? Sweeper working. So Mahaprabhu get mercy to him and give darshan when front of Jagannath, when there are seven party, no? When then Pratap Rudra Maharaj saw how this is Krishna doing Rasa Lila. One Krishna, one Gopi, one Krishna, one Gopi. Like this, he saw all seven party, Mahaprabhu present in the seven party and doing Kirtan, he take form of seven form. You know, but how it got this mercy? Well, mercy of the grooming, you know, the cleaning the front of this Jagannath temple. So this way, there are so many, there are pastimes. So, and when you grooming, then what happening? You know, you are hard, the mixed mood. Trinatha Pishuni Chena, Arara Pishai Suna, Amma. Then your heart coming very infinity, this way she doing service of Gurudev, you know, cleaning this ashram. And the cleaning this ashram, once Gurudev Matangiri, when he wake up the morning time, then he saw, you know, how the surrounding temple cleaning very nice. And when he go to take Savar Pampa Sarovar, then he saw this road nicely cleaning. And then he saw front of this is the ashram. There are some dry wood there, Then who is the cleaning this temple? You know, before then I tell you, oh, Brahmachari, you have to cleaning. If you give order that they are not clean, but without tell to anybody, she do nicely cleaning. Who is doing this work? One day, then he saw one day night time, who is doing this thing? Then night time he saw, oh, this aboriginal lady, you know, she is the doing this thing, you know. The aboriginal lady, she is the doing this thing. So then this Matangri, she calling to her, will come here. Well, who are you? Why you are cleaning this thing? Why doing service? Then see the telling, oh Gurudev, I am one aboriginal lady. So you are my Gurudev, I think you are my Gurudev, but I cannot enter your ashram. Why I'm aboriginal lady? So I think necessary you can do some Guru Seva, but how I can do Guru Seva? You know, I can't do my Guru Seva. So I think I cannot enter ashram, cannot discuss Hakata. So I think some Guru Seva. Why? Without the service of Gurudev, he cannot attend this bhakti. So this way, I come doing little bit service to you. I can do little bit service to you. Then this is Matangri Rishi, the high class of sadhu. He is not ordinary sadhu. The very high class of sadhu. He know what is the qualification of this bhakti. You know, the Bhagavad Gita telling Tadvidhi pranipatena pari prashnena sevaya upadekshantete jnanam jnanina tattvasya. When you go to Gurudev, you know, if your hand, you can take some presentation. What is the presentation? Take your Gurudev. Then Gurudev, then he gave you this transcendental knowledge. You know? What can you take? Tadvidhi pranipatena. Meaning, first you go to Gurudev completely unconditioned sarana, unconditioned saranagati, yeah, surrender to Gurudev, fast, pranipata, doing pranam, pranam, meaning all left your all false ego and completely surrendered to Gurudev, that's with the pranipata, then pari prashna, then you can do some question, and the third thing is the doing some Guru Seva, yeah, doing some Guru Seva, then Gurudev, he gave this transcendental knowledge. Then Matangri Rishi, he understands, oh,
she is the qualified person. She is the qualified person of bhakti. My ashram, they are staying so many Brahman. No? So many Brahman they are stay, but they are so proud. They are very high class Brahman. They are no mood of service, you know. They are not surrendered to me. But even she is a lady, even she is a lady, I can say she has this qualification, you know, all this bhakti qualification. Then Gurudev telling, okay, you can do one simple heart. You can enter this ashram, is sitting the behind of all Brahman, behind you can listen to Harikatha. Yeah, you can listen to Harikatha. Then tell you, oh Gurudev, I am aborigine person, you know, I am very lower caste. They are stay very high class of Brahman person. How can I enter this ashram? Then Matang Rishi told, you don't worry. You know, you don't worry about this thing. You are sitting behind of ashram, all Vaishnavas. You can listen to Harikatha. Okay, Gurudev. So, why he the Gurudev? You know, he is an ordinary person, high class sadhu. But this is the, what is the qualification of sadhu? So, Krishna Das Kaviraj Goswami is telling the Chaitanya Chaitamrita, Jai Bhaje Sai Bada, Abhakta Hi Nichar, Krishna Bhajana Nahi Jati Kula Dicha. This meaning, the doing bhajan of Krishna, not considered there, oh, with some high class of Brahman family, somebody, the lower person, they are not considered. They are only one particular son, Jai Bhaje Sai Bada. Who is the doing bhajan? This person is the topmost. So Prahlad Maharaj telling Srimad Bhagavat, that Brahmans have 12 qualifications. No? 12 qualifications. If some Brahman have 12 qualifications, complete 12 qualifications, but he is not doing bhajan, he is a lower than one a chandal, you know. Chandal. You know chandal? Dog eater. Dog eater person. He is a lower than dog eater person. But he is a dog eater person. If he is doing bhajan, then what happened? Himself become liberated and 21 generation he became liberated. Everybody. But if somebody Brahman quality family, he has 12 quality, but he's not doing bhajan, then it's a lower than one dog eater person, is lower than dog eater person. So all scripture telling main thing is the, you know, what is the main thing? The bhajan, you know. Bhajan. So Kapiladev also telling this mother, oh my mother, yes, he's telling, Ahovat Sapoch Atagaryan. If the dog eater person, he be chanting my holy name, né? Chanting my holy name, then what can understand? You can understand previous life, he already done four things. What is the fourth thing done? He takes shower the all holy river past. Second is the all kind of charity last life he did. And third is the all kind of jagya. He passed deeper life deep and all kind of austerity deeper life is the done. So now he can chanting my holy name. So Gurudev knows this thing. Main thing is the, you know, bhajan. Like this is the Hanuman. Yeah. Hanuman, he took birth, is the, you know, this is the monkey. You know, or India, if some monkey enter your house, they tell you, oh, my house completely impure, you know, impure. But he's the devotee of Ram. You know, he's the devotee of Ram. So this is the, you know, this is the Prahlad Maharaj, you know. He is the family of demonic family. Vibhishan, he also took the demonic family. Yeah. And you saw so the Kag Bhushan is the pro. Kag Bhushan is the pro. You know, they are telling the lawyer. Bird among the all bird is the lawyer bird, you know. And this is the Garud with the green, you know, Garud. He's the lowest, very lowest birds, but he's the carrier of Bhagavan Vishnu, carrier of Bhagavan Krishna and Ram.
So there, even there, to be bath is the very lower family caste, but they are devotee of Bhagavan Krishna and Ram, but they are the highest person. So Gurudev noted this thing, all telling old lady, don't worry, he can come sit the behind the ashram, he can listen to Hari. Так. Сейчас. Итак, тогда Шабари, она таким образом убирала каждую ночь территорию ашрама и тропинку, которая вела на озеро Пампа-Саровара. И, конечно, это же не осталось без внимания Матанга Риши. То есть он заметил, что территория ашрама вдруг стала очень прекрасным образом, невероятным образом убрана. Тропинка на озеро тоже, как будто ее кто-то бы подметал. Везде все чистенько. Даже хворост аккуратно собран и уже просто ждет, чтобы им воспользовались. И тогда он подумал, вот это интересно. Я говорю своим брамачари сделать уборку, что-то сделать. И даже если я говорю, ничего не происходит. Но здесь без моего приказа кто-то очень прекрасным образом служит нашему ашраму. И тогда ночью он подстерег Шабари, он увидел, что какая-то девушка, она выполняет все это служение. Он ее подозвал к себе, сказал, не бойся, подойди ко мне. Кто ты, откуда ты, что ты здесь делаешь, почему ты выполняешь это служение. И тогда она все рассказала про себя. Она сказала, что я девушка Шабари из такой вот низшей касты. И я пришла сюда и... Я знаю в своем сердце, что вы мой гуру, но я не могу вам служить непосредственно, я не могу войти в ваш ашрам, потому что я из низшей касты. И таким, но я знаю, что без служения Гурудеву я не обрету бхакти, поэтому я решила служить вам таким образом, насколько мне позволяет данная ситуация. И тогда Матанга Риши, он... На самом деле он понял, что эта девушка, она обладает квалификацией. Почему? Потому что в Бхагавадгите говорится «Тадвидхи праднипати на парапрашна на севая». Здесь описывается квалификация ученика. Квалификация ученика, который достоин обрести трансцендентное знание. Прежде всего, мы должны прийти к Гурудеву и полностью ему предаться. Настроение шаранагати, пранипат, то есть оказывать поклоны. Дальше мы должны задавать вопросы Гурудеву, искренние вопросы о том, кто я есть на самом деле, что я должен, в чем мое предназначение, в чем моя обязанность. И далее мы должны севая, то есть мы должны служить Гурудеву. И когда ученик, он проявляет все эти три квалификации, три качества, тогда Гурудев, он очень доволен, он видит эту квалификацию ученика, и он дает трансцендентное знание, проливая свою милость. И таким образом Матанга Риши, он видел, что на самом деле вот квалифицированный ученик. И несмотря на то, что она из низшей касты, а его так называемые ученики, они из высших каст, из брахманических каст, он на самом деле понял, что она по-настоящему является учеником квалифицированным. Почему? В шастрах очень много примеров. Например, Гурмахарадж. Слышно? Например, Шьямананда Прабу, он также выполнял очень низкое служение по наставлению Дживы Госвами. Он подметал тропинки в Севакунже и в Нидхуване.
То есть он выполнял такое очень как бы служение подметальщика. Но благодаря этому служению он нашел ножной колокольчик самой Шримати Радхарани. Когда он пришел к Шили Дживи Госвами, Дживи Госвами, кто он? Он Виласа Манджари в духовном мире. И он сразу понял, о, это колокольчик Шримати Радхарани, храни его при себе. Если кто-то придет и попробует у тебя его забрать и скажет, пожалуйста, отдай этот колокольчик, мы отнесем его хозяйке. Ты не отдавай. Ты скажи, что я отдам этот колокольчик только лишь той, кому он принадлежит. И таким образом Шьямананда Прабу, он обрел даршан и милость самой Шримати Радхарани благодаря этому служению. Также Бхактивинод Такур, он говорил, что я являюсь подметальщиком на рынке святого имени. Или, например, взять царя Пратапарудру. Махапрабху, он не хотел давать ему свой дарши, не хотел с ним встречаться. Он говорил, что мне не подобает встречаться с вишая, с теми, кто полны наслаждения, настроения наслаждения, то есть с царями. Но когда он увидел, что Пратапарудра Махарадж, он взял веник в руки и начал подметать перед колесницей Джаганатха, выполняя такое служение, которое выполняют самые-самые из низших каст люди. Тогда сердце Махапрабху растаяло, и он показал очень удивительный даршан царю Пратапарудре во время Радхаятры. Махапрабху, он танцевал во всех семи группах киртана одновременно. Это открыло взору царя Пратапарудры. Таким образом, это было подобно тому, как Кришна во время Расаятры, он танцует со всеми гопи. Таким образом, вот это служение, как бы уборка храма, подметание храма, оно очищает наше сердце, делает его очень квалифицированным. Мы таким образом обретаем качество тринада писуничина, и сердце, оно постепенно очищается от всего неблагоприятного. И также Гуру Махарадж приводит в пример, сейчас, секунду. Да, и тогда Матангариша, он говорит, что я хочу дать тебе наставление. Ты можешь зайти в ашрам и слушать харикатху, но ты должна сесть позади всех браманов, всех моих учеников. И эта девушка Шабари, она засомневалась, она сказала, что ну как я могу, я из низшей касты, я скверню тогда весь ашрам и всех ваших учеников, я недостойна. Матангариша сказал, не беспокойся, я знаю на самом деле истину. Ты должна зайти в ашрам и слушать харикатху. И Шрила Кришнадас Кавираж Госвами Чайтанья Чаритамрити, он таким образом описывает квалификацию человека, который квалифицирован совершать баджан, который действительно является самым квалифицированным учеником. Какое одно качество его отделяет от всех других? Это джей-бадже, то есть он совершает баджан Кришне. И таким образом здесь уже не важно, какой касте он принадлежит. Если он совершает баджан, если он выполняет адвитхи, пранипаты, значит, он является квалифицированным. Также Прахлада Махарадж, он описывает 12 качеств брахмана. И он говорит, что если личность обладает этими 12 качествами, то есть настоящий квалифицированный браман, но он не совершает баджан, значит, он ничем не лучше собакоеда. И наоборот, если человек, он не обладает никакими браманическими качествами, но он совершает баджан, таким образом он сам себя освобождает и освобождает 12 поколений в своем роду. Также Капиладев, он говорит «Ахо багьяса свапачо тагариян». И в этой шлоке он говорит, что если человек, он является собакоедом, но он совершает баджан, повторяет святые имена, совершает баджан, что это значит? Это значит, что в прошлой жизни он уже принял омовение во всех святых реках,
он раздал все пожертвования, он совершил все яги и выполнил все аскезы. И мы можем видеть в истории вайшнавизма, что такие личности, как Хануман, он являлся как бы обезьяной. То есть в Индии, если обезьяна там попала в дом или заглянула вам в окно, люди говорят, что «О, все, надо теперь там церемонию очищения проводить, мой дом осквернен». Прохлад Махарадж и Вибхишан, например, они были, ну, родились в семьях демонов. Вибишан, у него брат был демоном, у Прохлада Махараджа отец был демоном. А такие личности, как, например, Гаруда, он как бы птица, ну то есть это даже ниже самой низшей касты, он как бы животное, но он является величайшим преданным Господа. Или как Апушунди, он вообще ворона, но он также является очень возвышенным преданным. Финиш, Гуру Махарадж. Hare Krishna. Yes, Guru Maharaj. Finish? Yes. Yes. Okay. So Gurudev, he gave order. Oh, you can enter this ashram. Yeah. And sit the behind of everybody. You can listen to Harikatha. Yeah. Listen to Harikatha. So when she entered this, when Gurudev gave Harikatha, when she entered, you know, when she entered this ashram, and they are all sadhu, they are all Brahman, they became shouted, "Ooh, nonsense, stupid, idiot, how you can enter our ashram? Now our ashram became impure. Yeah? Why you are entering this ashram? Who gave you order enter this ashram?" Then Matagrishi, then he told, "Oh, I am gave order to her." Gurudev, how you are gave order to her? Did you know she is the aboriginal lady? And they are all Brahman staying. You are staying this ashram. All Brahman, they are staying. Yeah, how possible she can enter? Then Gurudev told, "I can give order to her. She can enter this ashram listening Harikatha." Then they are telling, "Oh, Gurudev, maybe your mind also is disturbed, you know. Your mind is disturbed. You give order to her. If she entered this ashram, then you are not staying this ashram. You already left the ashram and, you know, left this ashram. You are run away from this ashram." Then Matagrishi tell, "If you are everybody left this ashram, only, you know, I am telling only Harikatha, this Sabari aboriginal lady. Then all Brahman, they are left this ashram, go to another place, they are make some new ashram." But Matangrishi, only this Sabari, you know, he gave instruction and telling you, "Nice, nice, Harikatha." And when this Matangrishi, when he left this world, you know, when he left this world, telling, "Oh, my daughter, one day, the Supreme Personality of Godhead with this younger brother, you know, Lakman, he coming to your ashram and he gave darshan to you. Yeah, he can give darshan to you. So you are don't worry, you can stay this ashram." Then Gurudev left this wall, you know, then Gurudev left this wall. And when she's the young, that time Gurudev, he gave to mercy. But Gurudev told one day, "Must Supreme Personality of Godhead coming, you know, must why Guru Mukha Padpakya Chitete Kariya Aika Arna Kariya Mane Asa." If Gurudev is telling somebody, one day must happening this thing, you know, this heart becomes strong with this thing. Now, every day he bring nice power and spread this way and cleaning, and every day she bring new fruit. And came from Bhagavan Ram and see the way to when the Supreme Personality of Godhead, when he coming, you know, sees the way. But when Ram, he came, you know, when the Ram came,
thousand year after Bhagavan Ram came, you know, after Ram is the came, but he have this heart is the, you know, heart is the, you know, this is the believe one, they must Ram is the came. So here the game teach, you know, if somebody want doing bhajan, necessary to have six qualities. So this Rupa Goswami telling, utsahat, nishayat, dharjyat, tat-tat karma pravartanat, sangatyagat, satavriti, sarabhir bhakti prasiddhati. So this is Rupa Goswami told the six kinds, six quality must your life, if you want bhajan. Yeah? You are, sometimes you are take some harinam to Gurudev, after some day, you know, telling, oh, Gurudev, not happening anything. You know, you gave this holy name. Maybe some new mantra can give to me. You know, Gurudev, not, you know, this sabari, you know, she's the wait for, you know, thousand years, she's the wait. You know, wait when must want the Ram coming. So if you want to bhajan, you know, no, your life and life, you are forget Lord Krishna, this material world. No, your life is spent, very bad we were spent. But this life, you attend Harinam mantra, that meaning you don't think one time you can do jump. No? One day you can do jump. One day you cannot jump. My Gurudev, always telling my Gurudev, you try anyhow, one life, you know, stay this ashram, spend like this, listening Harikatha, doing bhajan, bhakti, listening Harikatha, chanting your Guru Mantra. Anyhow, one life, you can spend this temple. When you spend this temple, your sanskar becomes strong, you know, your sanskar becomes strong, and this sanskar, next life help you. Yeah? So don't, you know, hurry, don't hurry up. Oh, what have not happened to them? So this way, so many devotees are left the spiritual life. They have left the spiritual life. Oh, what happened? My Gurudev always staying. Now when Prabhupada, he left this body, you know? Prabhupada, when Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami, Prabhupada, when he left this body, his last steps for all devotees. Satta Lanchana, Satta Ganjana. If the spiritual life becomes so many problems, you know, sata lanchana, sata ganjana, but you never left the spiritual life. You never left the spiritual life, to Prabhupada told. So anyhow, one birth, we are spent to the spiritual life. We are spent to the spiritual life. This is the savari, you know, this life you can serve, this is the, you know, this log utsad nisya dharja, you try explaining this meaning. Okay, you try explain this meaning. What is the utsad dharja nisya? Okay, yes. So one day Bhagavan Ram came. When the Ram is the came, then he's the, you know, then he washed this lotus feet by tear. You know, this tear, he washed this lotus feet of Ram. Then he also paid to Ram, you know, this remnant fruit, you know, past she eat. If some sour she throw, if some sweet, then he paid to Bhagavan Ram. And Bhagavan Ram, you know, telling, oh, so tasty your fruit, you know, so tasty your fruit, you know, even my, so many Lakshmi, they are, Vaikuntha, they are making so many prepares and to be, you know, this is Vaikuntha they are making, but how taste coming your fruit, that kind of fruit, that kind of taste never coming to Vaikuntha, you know. Then Bhagavan Ram, then he gave to instruction this savari, then nine limbs of bhakti, you know. There are nine limbs of bhakti. Then Lord himself, he gave instruction to this lady, savari. Okay? What he telling nine limbs of bhakti, this is the very important for our life. So next time you are try listening, what is this nine limbs of this bhakti?
Итак, Матанга Риши, он сказал Шабари, что, пожалуйста, приходи в ашрам, садись позади всех великих браманов, моих учеников, и внимательно слушай харикатху, и ничего не бойся. И она последовала наставлению своего гуру, но как только она зашла туда, то эти браманы, они увидели эту девушку из низшей касты, и они очень сильно возмутились, там поднялся шум огромный. Они начали на нее кричать: «Ты слабоумная, ты что сюда зашла, ты тут все осквернила, кто тебе вообще разрешил?» И тогда Матанга Риши сказал, что это я ей сказал прийти сюда и слушать харикатху. И тогда они очень удивились, они сказали: «Гурудев, но зачем вы это сделали? Вы же знаете, что она из низшей касты, и ее присутствие, оно здесь все осквернит. Зачем вы это сделали?» И Матанга Риши сказал: «Ну, чтобы она имела возможность слушать харикатху. Это мое желание». И тогда браманы сказали: «Наверное, Гурудев, ваш ум тоже помутнился, вы сошли с ума». И они просто сказали, что если вы не выгоните ее, мы уйдем отсюда, с вашего ашрама. И тогда Матанга Риши, он сказал, что даже если вы все уйдете, я буду ей одной говорить харикатху, пожалуйста, уходите. И тогда они все собрались и ушли. И Матанга Риши, он остался жить один, и эта девушка Шабари стала его единственной ученицей. И он говорил ей харикатху каждый день. И однажды, когда он уже собирался оставлять этот мир, Матанга Риши, он дал наставление Шабари. Он сказал, что: «Моя дорогая дочь, однажды сам Господь со своим младшим братом, они придут в это место, и ты сможешь им послужить, ты получишь их даршан. Пожалуйста, дождись, когда сам Господь придет сюда». И он оставил этот мир. И тогда Шабари, она, когда это произошло, она была еще молодой девушкой. Но когда Гурудев ушел, прошли годы, год за годом. И таким образом прошло несколько тысяч лет. То есть это было еще, я так понимаю, наверное, в Сатья-югу это наставление. И, но даже несмотря на то, что прошло огромное количество лет, ее вера не уменьшилась. Каждый день она ждала, она верила в наставление Гурудева. Почему? Потому что Гуру Мукха Падмавекья, Читете Корея Экья. То есть слова, которые исходят из уст Гурудева, это проявленная истина. И все, что он говорит, это должно обязательно произойти. И поэтому она имела огромную веру в слова своего гуру, и каждый день она украшала прекрасным образом тропинку, которая вела в ашрам. Она осыпала ее лепестками цветов, она готовила какой-то просад, собирала фрукты, чтобы предложить Господу. Но Господь Рамачандра, он пришел спустя лишь тысячи-тысячи лет. И таким образом Гуру Махарадж говорит, что для ученика очень важно иметь качества, которые позволяют ему преодолевать различные препятствия на пути баджана и в конечном итоге обрести милость Гурудева, обрести милость Господа. Эти качества описывает Шрила Рупа Госвами в Упадешамрите, третья шлока. Утсаханишая тарят татат карма правартана сангатя гат сатовритек шабдир бхактир прасидяти. Утсахан – это утсаха, то есть это праздник. Таким образом, здесь имеется в виду энтузиазм, настроение. Настроение. Yes. I'm not finished, Maharaj. Little bit more. Finish? No, not yet. Finished. Okay, you can tell. То
То есть такой ученик, он должен всегда хранить в своем сердце энтузиазм. Почему? Гуру Махарадж говорит, что однажды мы получаем наставление от Гурудева повторять Харинам. Мы повторяем какое-то время, но потом мы видим, что результата никакого не приходит. И наш энтузиазм, он постепенно гаснет, ну, потому что плоды не приходят. Но мы должны продолжать хранить в сердце этот энтузиазм. Уцахан нишаят. Мы должны иметь такую твердую веру в слова Гурудева и в тот процесс, который он нам дает. И уцахан нишаят дарьят. У нас должно быть очень сильное терпение, потому что Гуру Махарадж говорит, мы тысячи жизней были отвернуты от Господа. В этой жизни мы обрели удачу и получили наставление от Гурудева совершать баджан. Можем ли мы ожидать, что за одну жизнь, за вот это короткое мгновение мы совершим невероятный прогресс и просто перепрыгнем все эти самскары, которые сложились у нас за тысячу жизней, и сразу же достигнем цели? Ну, это маловероятно. Поэтому в связи с этим его Гуру Махарадж Шрила Бхакти Шварупа Сиддханта Госвами Махарадж, он говорил всегда, что постарайтесь хотя бы вот эту жизнь просто продержаться, просто не уйти с пути баджана, не уйти с пути бхакти. Тот, кто отреченно ведет образ жизни, просто постарайтесь жить все время в ашраме, совершать свои обязанности и не сворачивать с этой дороги. Если вы домохозяин, то также повторяйте всегда святые имена, выполняйте свое служение. И таким образом за эту жизнь вы накопите огромное количество сукрити и очень сильные самскары, которые в следующей жизни продвинут вас очень сильно. И в связи с этим также Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад, когда он оставлял этот мир, он давал свои наставления своим ученикам. И одно из последних его наставлений касалось того, что если вы, вернее, он говорил, что путь баджана, путь бхакти, он полон препятствий. И когда вы столкнетесь с этими препятствиями, и вам будет невероятно сложно, очень тяжело, ни в коем случае не оставляйте этот путь, оставайтесь на нем. Таким образом, мы должны татат карма правартанат, то есть мы должны выполнять все предписанные наставления Гурудева, предписанные обязанности, и всегда оставаться в саду санге и избегать неблагоприятного общения. Таким образом, ученик, он обретает квалификацию для того, чтобы постепенно продвигаться по этому пути, по пути бхакти. И далее, когда Рамачандра, он с Лакшманом, они пришли в этот ашрам, и они встретили там уже пожилую эту девушку, которая, ну, Шабари, которая там ждала их, она омыла стопы Господа Рамачандры своими слезами, и она предложила ему фрукты. Фрукты она, так как она была уже, ну, как бы пожилой, она не могла различить, какие из них хорошие, какие нет, поэтому она сама пробовала их. Какие сладкие фрукты, какие гнилые, какие кислые. И отбирала очень спелые сладкие фрукты, которые сама до этого попробовала для Господа. И когда она предложила их Рамачандре, и он принял их, он попробовал их, он сказал: «О, Шабари, твои фрукты, они намного вкуснее того просада, который готовят мои царицы на Вайкунтхе». Да, и тогда Рамачандра, он был очень доволен ее служением, и он сам наставил ее в 9 видах служения, в 9 видах преданного служения. И Гуру Махарадж говорит, что в следующий раз мы послушаем об этих наставлениях Господа Рамачандры. Это очень важно для нас. Yes, finish, Gurudev. Finishing? Yes, finish. Now. What? Brinda, she want to speak something. Can tell to everybody, she want telling some about Ramayana. Okay? Yes,
Сейчас Вринда хочет рассказать Рамаяну. Всю Рамаяну? Не то, чтобы прямо она сильно очень хочет. Ну, не, конечно, очень хочет. Прославить Господа Раму. А? Ну, Хари Кришна, дорогие преданные, я всех вас очень рада видеть. Вот всем вам привет из Вриндавана. Ну и, как обычно, по традиции, я сначала немножечко помолюсь, поэтому буквально минуточку потерпите. О, Магьяна Тимиранда Сьям, Гьянанджана Шалакая, Чикшула Милитамина, Тасмай Ши, Гуравен Маха, Намамуниш Нападая Горга, Штая Бутали Ши, Шимата Придан, Шидара Тасвами Тимимина, Намамуниш Нападая, Радикая Приатмана Ши, Шимата Придан, Нарайна Тимимина, Эй Кришна Каруна Синду, Дина Рубанду Чагат Падрем, Гопи Шар, Гопи Каканта, Рада Канта Намусаты, Там доканчана Гуранги Радвриндаванешвари, Шапану, Судей Пранамами Хатие, Давай Васми, Давай Васми, Надживами Твоя Вина, Ты Видья и Девит Пам, Дная Мам Чаранай Цикам, Анандели Ламай Видрахати, Мапка Девичаю Синдарая, Кусмай Маха Приема Расопродай, Читай Мечтай Намур. Ну вот, кажется, с меня не зашло озарение. Вот, я хотела немножко поговорить о Рамайне. Буквально недавно, 21 апреля мы отмечали огромный праздник Рама Навами. Аватар Господа, Аватар Господа приходит в этот мир невероятное количество. Шрила Свами Прабхупада, он говорит, аватары Господа, они сменяют друг друга как волны, их бесчисленное количество. Но есть второстепенные, есть важные. И вот важные, они описаны в священных писаниях, о них обычно указывается. Но не все аватары Господа указаны. И Рама – это как раз-таки одна из важнейших аватар. Почему Господь Рама для нас настолько важен? Шрила Нарайана Махарадж, он говорил, что поклоняясь Господу Раме, мы можем достичь Кришну. Каким образом? Например, как статуи, которые ситаны, когда Рамачандра отправил ситу в ссылку, и затем он проводил ягью, и нужно было, чтобы присутствовала жена, но он не мог второй раз жениться, потому что он был Марьяда Пурушотом. Что значит Марьяда Пурушотом? Марьяда Пурушотом – это значит тот, кто следует всем правилам и предписаниям. Например, Кришна, он лила аватаром, потому что у него невероятные такие вилы, которые человек как бы повторить не может. А как Рама, жизнь Рамы, она наполнена именно примерами для нас. И вот он был Марьяда Пурушотом. И когда он сказал, я не могу жениться, я обещал пати брата, у меня будет всего одна жена, это Сита. И тогда Васиштха Муни, он предложил ему создать золотые статуи Ситы. И когда проходила яги, они, естественно, в них уже была зарождена жизнь, они оживали, и они говорят, ну где же тогда нам найти приют? И тогда Рама говорил, я не могу вас принять в этой жизни, потому что у меня только одна жена, Пативрата, и поэтому в следующей жизни вы родитесь из лона Гопи, и я приду как Кришна, и всех вас приму. Это вот первый пример, когда через Господа Раму можно достичь стоп Кришны. Также мудрецы в лесу Дандакарани, когда Рамачандра проходил мимо, он был невероятно красив, когда он был в ссылке, и мудрецы повторяли Гопала мантру. Они увидели Рамачандру, и они подумали, они захотели с ним сразу вступить в Матхурия расу. Но Рамачандра также им объяснил, что он не может этого сделать, потому что он Марьяда Пурушотом. И тогда он сказал, в следующей жизни вы также родитесь из лона Гопи, и я приму вас как Кришну уже. Потом следующий пример. Девушки, которые в Митхиле, в царстве Джанакапури, когда Рамачандра и Лакшман, они вошли в царство Митхилу, все девушки, они смотрели с крыши и думали, какой же красивый, какой он невероятно красивый, и все захотели за него замуж. Но Рамачандра, он шел, смотрел в пол, и он ни на кого не обращал внимания. Но в сердце он их уже принял и обещал им, что в следующей жизни они родятся из лона Гопи, и он как Кришна снова будет. Также сестра Равана, Шурпанака, она, когда увидела Господа Раму, она очень сильно и привлеклась. Она подумала, какой красивый. И она захотела за него замуж. Она приобрела образ красивой девушки,
пришла к Раме и говорит, пожалуйста, женись на мне. А он говорит, я не могу, у меня всего лишь одна жена, так что извини, вот у меня есть брат Лакшман, иди к нему. И тогда она пошла к Лакшману, Лакшман тоже смотрит, вроде ничего, такой симпатичный. Вот, и она ему говорит, может быть, тогда ты на мне женишься? А Лакшман говорит, слушай, если я на тебе женюсь, ты не будешь царицей, ты будешь служанкой Ситы, потому что я младший брат Рамы, и я слуга Рамы, поэтому ты тоже будешь служанкой. И она говорит, нет, положение служанки меня не устраивает. Тогда она пошла обратно к Раме, Рама говорит, иди к Лакшману, Лакшман к Раме. И тогда она разозлилась, и она хотела, она подумала, что Сита всему виной, потому что Рама женат на Сите, она его жена одна единственная, поэтому он меня не берет. И поэтому она стала как бы, очень зла на Ситу, хотела ее убить. Но, и тогда Рама приказал Лакшману отрубить ей нос и уши. Кажется, как бы дикая ситуация. Ну, женщине отрубили нос и уши, она как бы со всей душой хотела к Раме, а он вот так вот. Ну, что тут значит? Тут на самом деле скрытый смысл. Он ее внутренне принял. И то есть, чтобы... Он, зачем ей отрубил нос и уши? Чтобы она больше никому такая красавица не досталась. Ну, вряд ли кто-то захочет жениться на женщине без носа и ушей. Вот. То есть, и поэтому в следующей жизни она уже пришла как Куджа, это Гаргунья, которую Кришна поднял на подбородок и сделал ее красавицей. И потом Кришна пришел к ней там и исполнил все ее желания. То есть он ее принял уже как Кришна. Поэтому для нас Рамачандра, Господь Рамачандра, очень-очень-очень важный аватар, потому что по его милости мы можем достичь рождения из лона Гопи в лилах Кришны. Вот. Ну и вообще Рама Катха, она настолько сладостная, когда Гурудев мне сказал, что надо что-то про Рамаяну сказать, я сразу вообще просто растерялась, потому что, ну, кажется, одно самое важное, потом начинаешь думать, кажется, нет, другое самое важное. Но я вот хотела еще рассказать немножко про Ханумана, потому что Хануман тоже, он поражает своей преданностью. Гурудев всегда говорит, он обезьяна, посмотрите, Хануман просто обезьяна, и даже обезьяна умудрилась получить такую преданность. То есть бхакти и преданность, она совершенно не зависит от твоего рождения, от твоих навыков, вообще ни от чего просто. Вот мне это тоже очень сильно нравится в этой истории. И когда уже после того, как случилась битва, и Рама пришел, вернулся в Айодхью, день, когда Рама возвращается из ссылки, называется Дипавали. Все зажигали огоньки, и Рама возвращался, и он всех благодарил, все были настолько счастливы, что Рамачандра вернулся, и он тогда уже восседал в своем зале, и как бы, все его преданные собрались, и он всем выражал благодарность. Он говорил, он сначала первого позвал Вибишину, и говорит, Вибишина, я тебе очень сильно благодарен, ты помог найти там Ситу, помог нам в войне, вот, и теперь я прошу тебя, ты должен занять положение царя Ланки, отправляйся и правь туда. Вишен очень расстроился, но делать было нечего, приказ Господа. Затем пришел Бали, и тогда ему Рамачандра сказал, спасибо тебе за то, что ты помог мне во всей этой войне, пожалуйста, отправляйся и поддерживай свою династию. И затем дело дошло до Ханумана. И тогда, когда Рамачандра начал благодарить Ханумана за все, что он сделал, Хануман просто, он взялся за стопы Господа, и он думал, что сейчас его Господь тоже куда-нибудь отправит, поэтому он говорил, о, Господь, я брамачари, пожалуйста, у меня есть только ты, не нужно меня никуда отправлять. И тогда они там поделились служение, и Сита подарила свое красивое, вот в этом большом собрании, ну, все знают эту историю, как она подарила это ожерелье, но это произошло вот именно, когда Рама всех их благодарил. И тогда Сита, она в знак благодарности за то, что Хануман так помог, она сняла свое такое огромное, красивое ожерелье, подарила Хануману. И Хануман начал его разгрызать и выплевывать. И тогда все министры, которые были в собрании, они думают, ну, обезьяна, что с нее взять? Они говорят, ты что, зачем ты делаешь это дорогое украшение? Неужели ты не уважаешь простат матери Ситы? И он тогда начал смотреть, ну, он отвечает, если внутри нету Господа Рамы и Ситы, ну, внутри нету Ситы и Рамы, то это все бесполезно. И они говорят, ну, ты посмотри на свое тело, оно тоже получается бесполезно, у тебя же внутри нету Ситы и Рамы. Они говорят, как нету?
точнее, Хануман говорит, как нет, есть. Они говорят, покажи. И тогда Хануман взял, разорвал свою грудь, и у него в сердце действительно оказались Сита и Рама. Это вообще удивительная история про преданность Хануману. Про нее можно говорить бесконечно, да и вообще можно говорить бесконечно. Когда Хануман правил, все в его царстве было благоприятно, никто не страдал, никто не умирал преждевременно. И на самом деле раньше цари, они полностью отвечали за благосостояние всего народа. То есть к царю можно было прийти с любой проблемой. Вот даже иногда нам недавно рассказывали пример, что однажды Рама сидел, ну, как бы принимал всех, кто приходит, и к нему пришел один мужчина и начал жаловаться на то, что сын ушел раньше, чем он. И он говорит, как же ты, царь, как же такое может быть, что это же по природе неестественно, что сын уходит раньше отца. То есть даже вот по таким вопросам могли приходить к царю. Там еще в храме, я помню, какая-то собака приходила. К сожалению, я точно не вспомню эту историю сейчас. Вот. Поэтому, если мы будем поклоняться Господу Раме, это не наш иштадеп, но мы должны выражать ему почтение. Потому что, как мы уже слышали раньше, по милости Господа Рамы мы можем родиться из лона Гопи и попасть в игры Кришны. Ну, собственно, я закончил. Панчикал, Гриндящик, Касим, Бриевича, Канам, Павлик, Йо, Вашна, Йо, Наванаха, Джай, Гурудев, Хари Кришна. Окей, Хари Кришна. Hare Krishna, Guru Maharaj, one question. Yeah. Gurudev, you said that if a disciple wants to serve his guru, if disciple wants to serve guru, he doesn't need to ask guru what seva he can do. He can just serve out of his understanding. If he really wants to serve his guru. But what if disciple is making some mistakes and he don't realize what is the desire of guru really, and he is like making some seva, but guru is not pleased? Then Gurudev himself, then he can tell him to disciple. Mm. Oh, you can do this thing. You can do this thing. Gurudev is not satisfied, then Gurudev himself telling. Okay, thank you. Okay. Anybody, any question? Okay, Vishakha Devi ki jai, Ishwar Puri. दास की जय इंदुलेखा दीदी की जय लादिनी शक्ति की जय गुरु महाराज वन क्वेश्चन अन्नपूर्णा अनंग मोहन आनंदिनी की जय नारायणी की जय एंड इंदुलेखा मुखी एंड नागरी की जय बलराम की जय ललिता सुंदरी की जय इंदुलेखा दासी की जय Manimanjari ki jai. And Damodar and another devotee? Sundar Gopal. Sundar Gopal Maharaj ki jai. Sundar Gopal? What name? Damodar, with you, how many devotees with you? Damodar? Gurudev спрашивает, сколько преданных с тобой? Кто там с тобой? Tell him name. Скажи имена их. Telling loudly. Скажи громко. Loudly. Yeah, loudly, but I don't know. Hari Bol, Damodar. Damodar. Dandavat pranam, Maharaj. Dandavat, Maharaj. Our Guru Dev is resting in the chow. Oh, okay. Now who is the Anandini? Who is the with you there? Now. Damodar. Yes. And. Krishna Prabhu. Krishna Prabhu.
Анде. Анади Кришна. Анади Кришна, Анде. Here, just now. Just... Okay. Now, you did not went Krasnoyarsk, you did not went? Wait. They are in Krasnoyarsk. Your Gurudev, you did not went Krasnoyarsk? Вы не поехали с вашим Гурудевом в Красноярск? А? Да, да, yes, yes. Yes, we are in Krasnoyarsk. Now you are Krasnoyarsk? Yes, yes. Oh, okay, спасибо. Why are you, Maharaj? I am in Vrindavan. Now, yeah. You know, Delhi, another place, there are so much Karuna here, you know. So much Karuna. So, now in Vrindavan. Come to Rasa Maharaj. Here, no Karuna. No Karuna? Only Karuna. Okay, oh, nice, nice. You can, Ban Maharaj can look after very nicely, okay? We'll try. Yeah, you can look up. You can try. And people not give to chance so much people coming to front of touch to Maharaj. Okay. Yeah. Okay. They take a little bit far away. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Radharamana Prabhu ki jai. Yeah. Ananda Pradayani ki jai. Yeah. Amala Krishna Prabhu ki jai. Yeah. And all devotees ki jai. Yeah. And Anuradha Dasi ki jai. Yeah. And Tarun Prabhu ki jai. Sridhar Maharaj ki jai. Jai. Nayanamani Manjari ki jai. Bhanu Bilaj ki jai. Damodar Das ki jai. Balaram. Priya Shyam Sundar ki jai. Рибон, слышно? Да, Мадар Кришна. Слышно. Баларам Кришна Прия. Анд Кришна Дас ки джай. Ананда Мохан ки джай. Ананда Мохан ки джай. Анд Нараян Найнамани Манджари ки джай. Баларам Кришна Прия. Сиам Сундар Радха ки джай. Анд Бриндаван Дас ки Вринда, микрофон. Вринда, звук выключил у Гурудева. Махарадж, майк. Вринда, попроси Гурудева, чтобы он даршан нашим малышкам дал. Окей. Никле, сори. Okay, Gaur Brahmanande, Hari Hari Om. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari. Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hari Hari. Hari Om, Hari Om, Hari Om. Индурани. Гуру, okay. Гуру Махарадж. Анангмайи. Второй телефон. Гуру Махарадж. Yes. Хари Кришна, да, спрашивайте. Гуру Дев, Радхараман wants to show his baby to you. О, Радха Раман. Хари Кришна Гурудев, Дандават Пранам. Хари Кришна Гурудев. О, where your baby? О, окей, you have two baby. Two. Two baby, Гурудев, two baby.
Дочь. You have two daughter? Yes, Gurudev, yes. Okay. Radhika Pasiva. And Lalita. Ah, Radhika and? Lalita. Lalita. Okay, Pasiva. Okay, thank you. Hare Krishna, Gurudev. Yes, you know, you are commit to, your house commit to Lakshmi, you know, to Lakshmi. Yes, you know, your, yes. When house coming, daughter, meaning Lakshmi coming, when your house coming so much money. Gurudev говорит, что когда в ваш дом приходит дочка, то в ваш дом приходит Лакшми. А к вам сразу пришло две дочки, значит, к вам пришло две Лакшми. Вы будете очень процветать. Да. Хари Кришна, Гурудев, дандават пранам. Окей. Окей, окей. Гуру Махарадж, one more question, little question. Еще раз, спасибо. If we have some old pictures of Thakuraji, if we have some old pictures of Thakuraji, very old, broken, and we want to utilize them, we want to, what we should do with them? We should put in fire or just throw in the river? What is a better way? Or that is pictures. Which picture? Pictures of Radha Krishna, pictures of Gurudev, yes. Pictures of old broken. He can flow the river, not burn, you know? No burn. No burn. No. In the river. Okay. Yeah. Okay. Dandavad Gurudev. Джай Гурудев, дандават пранам Гурудев. Да, Анандини, моя, которая со мной была, Гурудев знает, что ты болеешь, он спрашивает, как ты себя чувствуешь? Получше себя чувствую, Вринда. У меня сердце болит и почки, у меня осложнение идет на внутренние органы. Я сплю просто много. Вот. Я думаю, скоро поправлюсь, пусть не переживает. Калкаруна gives some problem to her. Многомохан с температурой несколько дней лежит. Поднять. Высокой очень. Да, вам надо все найти хорошее лекарство и должны лечиться. Гудев говорит. Да, мы были у двух врачей, мы лечимся. Спасибо. Окей. Все, Гурудев что сказал в финише, поэтому финише. Дай Гурудев. Мы с вами тогда встретимся в следующие выходные. Всех очень рады видеть, друзья. Я всех вас ждем в Вриндаване, но мало ли ситуация, лучше приезжайте. Вот все. Хари Кришна, мы уходим. На сегодня у Парамешвари Прабху день рождения, поэтому вдруг, если кто-то еще хочет его поздравить, пока что есть моя карта. Так, все, ладно. Хари Кришна. Дорогая, спасибо тебе. Приходите вечером в Фейсбук на катху. Очень хороший катха. Таралакши Диди переводит. Очень хороший перевод. Замечательная катха. Если вдруг вы не можете попасть и увидеть мой бродкост, просто напишите мне в личку, я вас добавлю, друзья. У меня там с этим проблема небольшая. Вот, так что, пожалуйста, приходите на Фейсбук. У нас утром Гурудев дает первую печь Шримад Бхагаватам, мы будем изучать, а вечером десятую Шримад Бхагаватам. Поэтому будем всех рады видеть. Гурудев меня спрашивает, сколько там человек было, сколько просмотров. Поэтому приходите, пожалуйста. Все, Хари Кришна. Спасибо. Джай Гурудев.